поженились. В первый же день мы потеряли кольца. Вот. Я потерял на фонтане, и у нее я потом еще спрошу. А я специально выкинул Майя. Лера, если ты сейчас не обиженная и слышишь меня, слушай меня. Мне запомнился момент, как мы валялись на полу, как будто у нас эпилепсия. У Радика шла пена изо рта. Чего? Понравилось? Это было не наиграно, да? Расскажи. Это как, когда было? Это на флешмобе было. Погоди. Мне понравилось, как мы бухали. Как я одну рюмочку выпила, меня вынесло. Контролируем свою речь. Это все регистрация. Это все Радик, да. Радик мне предложил выпить. Я сначала отказывался, не пью. Выпил чай Рождество. Выпил кефир. Потом я выпил три стакана кефира и чуть не упал. Да. Хотя молодец, хотя просто я все равно упал. А забыла снимать. Хоть один раз, а не Когда я так. разговаривала. Да, забыла снимать. Помню, Какой день в твоей жизни мы сейчас? Там сколько еще? помню, как я чистил зубы и немного сравнял вот так. Прямо в ухо мне паста ушла. А мне вот так. Ой, погоди. Это надолго. Еще 4 момента. Еще один момент. Да быстрее хочу услышать. Да я хочу сказать. Мне очень понравилось, Тимура, как пацаны без меня катались на машинке. Радик сломал фломастером, как вообще-то фары сделал. Он сломал их, сделал. А он их сломал, мне сказали. Сделал. Продолжай дальше. Что нравится, не нравится. Ну все, спасибо, что Молодец. что Анжелика нашу машину на металлолом. Мы еще хотели в поле покататься. Погоди, мне еще понравилось, как мы смотрели сегодняшнее видео, и в конце видео я такой подлетела, вот так. Вот это мне больше всего понравилось. Слава Богу, Боже. Закончил. Маш, приступай к Давай. Маш, давай.